Ну-ка, слышите, слышите? Не слышите? А я слышу звук стальных яиц. Вот они. Есть железная жопа, а есть железные яйца. Вот так вот, пацаны. А нам что? Поступило нам предложение съездить, навестить одного парнишу. Как бы ребенок, около 10 лет парню, проблемы у него с опорно-двигательным аппаратом. Живет он в Хотимске. У него есть мечта увидеть настоящих байкеров. Нас встретят местные ГАИ, сопроводят. Обещают, поедем в это воскресенье. Обещают сильный дождь, но дождик байкера не мочит, дождик байкера бодрит. Мы все равно поедем. Что, мы готовы к выезду? Погодка так себе, нелетная, но дождя, слава богу, нету. И очень холодная. Мотоциклы готовы к выходу. Да, пёсель? Поедем навестим парнишу. Есть, да, нахуй, пацаны. Сцепление пропало, нету сцепа, нахуй. Пиздец. Нету. Все даже нейтрально ловит, нахуй. Пизда. Походу день сегодня не мой. Выезжать, а в мотоцикле сцепление пропало просто. Ручка провалилась. Фигня, это ничего не отменяет. Поеду, значит, за всеми на машине. Догонять. Это пиздец. Это, у меня нет слов. Вот хотите верьте, хотите нет. С самого утра день пошел через сраку с нашей поездки. У меня в мотоцикле пропадает сцепление уже перед самым выездом. Время уже опаздываю. Пересаживаюсь в тачку, ехать на тачке. Звоню Максику одному. Один Максик проспал. Юра звонит, говорит, и второй Макс проспал. А у них мотоциклы в гараже, мы не можем мотоцикл забрать. И, короче, ну это просто какой-то... И начинается дождь. Но, значит, так надо. Поездка все равно будет выполнена. Чериков. Ну, пацанам надо отдать должное. Прям, как говорится, пацаны вообще ребята. Нас уже там ждут с горячим супом и кофем. Скоро будем на месте. Я, конечно, козел, втыкс меня подвел. Хотел бы я быть тоже вот там. Конечно, в хорошую погоду любой прокатится на мотоцикле. И до Хотимска. Да и так, байкерская житуха, она ж какая. Лишь бы куда прокатиться. А вот в такую погоду, как мы едем сейчас, меня мод подвел. Мне пришлось ехать на машине. И так как организовал это мероприятие, я не мог. Хотя я бы сам бы с удовольствием бы поехал бы на мотоцикле. И мог бы, и вымог бы. Но это кайф. А еще больше мы получим кайф душевный, когда увидим глаза этого парнишу, который нас ждет. Даже не ждет, он не ожидает, скорее всего. Может быть, а может быть и нет. Но его мечта увидеть настоящих байкеров. И в такую погоду к нему реально приедут только настоящие байкеры. Исполним мечту ребенка. Тут нас встретил экипаж местного ГАИ. И везут нас покушать горячего супчика с такой мокрой дороги. Привет, Леха. Ждешь байкеров? Да. Давно. Чем ты, Леха, увлекаешься? Ну, тоже скажу, у нас мини-байк, велосипед трехколесный. Да, надо посмотреть его. Сейчас приедут ребята, заценят, насколько крутой у тебя байк. В подвале могу выкатить или можешь выкатить? Ну, это мы потом посмотрим, проверим. Ну что, скоро приедут. Ждем пацанов. Да.
Пойдем, Леха, смотреть. Пошли. Тебе приехали. Вот ты тоже приехал. С музончиком. Класс. Вот это красота. Для тебя в гости приехали. Сейчас мы тут подарки маленькие тебе. Маленькие подарки. Здравствуйте. Ну что, патрульная машина. Точно такая, как у меня, в принципе. Держи. Ну и тут, Папки отдай. а тут сладкие, ну, Доставай. взаимопомощь на дорогах в Могилеве. Ну, это наш. Да. Ну вот ребята тоже сейчас. Могилевских мокрых настоящих байкеров. Видишь? Ну, настоящий BMW. BMW, кстати, да. Ну и вот такой. А это соберешь, будет еще одна BMW. Как назовешь, так и будет. Не ближе подойди, ближе. Нажимай. Вот. Все, идем сюда. Еще. О, ты не... О, нормально получается. Давай еще смелее. Смелее. Скажи, работал бы таких дядь ловить, правда? Как тебе, Леха? Нормально. Классно. Буду работать в ДПС, буду штрафовать байкеров, да? Нет. Не буду. Спасибо, друзья. Хороших не будем, скажу, правильно? Только плохих. Все правильно. Еще очень классно. Даже и погода не помеха. Ой, вообще супер. Для ребенка вот просто праздник. Мечта, правда, сбылась. Да и- Чтоб всегда мечты сбывались. Мечтай. Всё И сбудется. байком побыл, да, скажем, милиционером побыл, это вообще. Ну мы еще Да весной. не уйма. Приезжайте, конечно, Да, когда да. погода. Соберем тебе много и Спасибо, покатаемся. Чтобы была погода. нормально. Жми Максу руку. Молодец. Погодка какая. Я все не перестаю хвалить своих пацанов наших, которые с нами поехали. Юрца, Макса и Ильюху. Жаль, что мой мод меня подвел. Ну, Леха очень остался рад. Вот он сказал, говорит, я такие мотоциклы только по телевизору видели. Я вот представляю, в его возрасте любому ребенку в таком маленьком городке, как Хотимск, приехали из другого города байкеры, именно лично к нему. И он вот это все любит, это вот мечта его была, можно сказать. Я представляю, я видел его глаза, но я остальное только могу догадаться, представить и передать словами, вот, насколько у него внутри, какие у него эмоции у человека, у этого Лехи. Насколько он ему приятно, насколько он рад. И огромное большое спасибо пацанам, конечно, в такой дождь, в эту дорогу, еще назад 200 километров. Ну, выдержат, крепкие ребята. Я говорю, в такую погоду приехать могут только настоящие байкеры. А в хорошую погоду любой мотоциклист может покататься. Ну, в общем, крутая поездка. И весной мы поедем к нему еще. И еще с лучшей поездкой в хорошую погоду. Ну, а на этом году закроем наш могилевский мотосезон таким вот душевным поступком. В такую вот плохую погоду.